Исходное положение. Саньбу, багуань, исходное положение. Скрещиваем ноги. По внешности. Упор через руки. Упор через руки. Это не просто контакт. Я на него мягенько давлю, он на меня. Значит, активный тот, кто притягивает. Вот я сейчас веду. Раз, теперь он. То есть смысл как бы подсечка, да, то есть поставь ногу. Опять цепляется? А он реагирует, погружается на опорную ногу и отдает ногу. Если он упрется, вот встань жестко, он улетает. Если он ногу отдает в этом движении, видите, ничего не происходит. Да. Положение ноги. Опа! Все нам знакомо. Встали и поехали. Вот, пяточку проворачиваю чуть-чуть, видите, чтобы подцепить его. Видно? Вот. Здесь немножко шунь. Вот, колено. Ну, для того, чтобы здесь, если что, можно толкнуть даже через ногу было. И качаемся. Один партнер начинает переходить на контроль руки, вытягивает. Выходит ногой подальше за его ногу и делает так. Придерживая за руку, можно даже не ронять. Если не хотите, сейчас здесь пыльновастенько, да? Еще раз. Вот положение. Пробуем. Первый вариант я сбиваю, и ты падаешь. Второй вариант, ты очень сильный. Я раз, ставлю ногу и поворачиваю. И ты опять падаешь. То есть, в принципе, Или показать именно что вовсе не обязательно. Лешать можно на нем. Я буду мягко, смотри. То есть вовсе не обязательно мне делать вот длинного вытягивания. Ну, как бы, дай высечь. Оп, подними. Под колено, только смотри, не на... Это разные вещи. Да. То есть, вот это так далеко тянуть вовсе не обязательно. Ну, от него Можно, зависит но на как самом бы- деле. От него зависит. То есть он вот как раз здесь, чем дальше он ногу отдает, вот смотри, сделай на мне. Сделай. Чем дальше ты ногу отдаешь, тем больше как раз ты можешь шансов стоять. То есть можно в конце прийти в такое дурацкое положение, но останешься на ногах. А если упереться, улетишь. Вот в чем дело.